А зараз на сцену готується вийти Ольга Лукачова з Києва. Дівчина не лише є вокалісткою відомого джаз бенду, а ще й як дві краплі води, схожа на зірку Голівуду, Скарлетт Йоханссон. Это фантастическое сходство. <laughs> Оля, вас часто путают с голливудской артисткой? Как ее зовут? Скарлетт Йоханссон. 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 Говорят, наша Говорят. Йоханссон пришла. Говорят. Давайте сейчас представим себе ситуацию. Вы действительно в Голливуде. У вас есть все финансовые возможности Скарлетт Йоханссон. У вас есть ее связи. На один день больше не нужно. Что бы вы сделали? Как бы вы эти рычаги использовали себе во благо? Я очень хотела бы, чтобы в нашей стране появилось качественно продуманное обучение, культурное обучение для самых маленьких, то есть начинать обучать их с самого детства. У меня такой вот просто сейчас с шаблоны не сходится. Я Вижу перед собой блондинку, внешностью голливудской артистки, такая сидит глубокая. Наверное, моя самая главная задача по жизни – это чувство меры, сдержанность какая-то. Загрузив из интернета программу, которая внедряется в ваше подсознание, Ольга, я сейчас увидел э, обещание, которое вы дали в свое время маме. Вы что и пообещали, напомните мне. Я приходила к маме на кухню и отвлекала ее и говорила, мама, я буду И становилась в позу звезды <laughs> почему-то. Но я не знаю, что я так делала. Я папа отвлекала от футбола тоже. Может, вы уже велика? Да ну нет же, обыкновенная. Ответственность, ответственность. Я очень переживаю, поэтому я и стараюсь это вот, как-то собраться в кучу. Сейчас будет час.